Так, шатуны более детально. Давай фокусируйся. Так, кто только подписался или только зашел. Канал о ремонте, восстановлении мотоциклов советского производства. Так, и вот низ шатуна шлифанутый. Убирается яйцо. Новая втулочка. Видим, да? Идеально. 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 Просто отлично. Все. Уравновешиваем шатуны. И все. Так, помним, да? Меточка на шатуне. Смещение. Все помним и все знаем. Второй. Такой же. Идеально. Тоже поправленная. Низ шатуна поправлен. Вот так вот. Все. Будем ставить он туда их. У нас все готово. Так, крышечку я собрал. Вот так вот это все выглядит. Все красиво. Там сзади сальничек мокрый уже. Так вот. Моторчик. Красивый. Так, поехали дальше. Так, шатуны одел. Зашплиндовал. С этой стороны получилось по одному усику пропустить. С этой по два. Сейчас фокусируется. Два. Все крутится. Ничего не заедает. Все четко. Видите, да? Как двигается мягенько. Вот что значит подогнаны шатуны, шлифованный вал, минимальный люфт боковой. Так, все, продолжаем дальше. Как видите, одну голову начал собирать. Новые сухарики стоят. Новые клапана луганские. Так, будем устанавливать кольца. Кольца Прима. Польша. Вот так вот они идут. 3 колечка. Вот. Давай фокусируйся. Вот. Вот надпись. Сейчас я положу. Не видно. О, Прима. Такие колечки надписями вверх. Вот сюда. Он четко встает. Не закусывает. Все. Третье колечко. Толстое. Ну, вот такой вот. С пружинкой внутри. Сначала ставим пружинку. Потом ставим колечко. Ну и с другой стороны то же самое. Кольца разные. Они все пронумерованы. Сейчас второе достану. Первое хромированное, второе нет.
Видно, да? У них и толщина канавки разная. То есть, если посмотреть наглядно, будет видно. Да, кольца разные. Первая хромированная, самая тонкая, компрессионная, маслосъемная, самая толстая. Так, все, дальше головы собираем, ставим все это на моторчик, обезжириваем маслосливные каналы, там где ходят толкатели, и все герметиком мажу. Так само я герметиком промазал сапун, не было там нигде срача. Так, все, поехали дальше. Продолжаем сборочку днепровского мотора. Сцепление я собрал, потом, когда переверну, покажу уже. Сейчас будем устанавливать поддон. Поддон у нас увеличенный, как я уже говорил. Вот такой вот поддон. Сейчас я вспышку включу. Вот такой вот поддон с масляным фильтром. Собрал я поддон увеличенный на Днепр. Еще масло не заливал. Когда залью, обязательно скажу, с какой там объем. Собрал коромысло. Как видим, маслом посмазывал. Оно еще будет все смазываться, буду еще пшикать. Обязательно капаю на клапана, на седла, чтобы оно в сухую ничего не терлось. Масло обязательно. Вот такой вот поддончик. Вот штуцер под масляный фильтр. Это поддон с масляным фильтром. Фильтр масляный. Сейчас покажу. Вот он. Вот такая фирма. 75, походу, гривен стоит. Вот. Новый запечатанный. Мы его будем ставить попозже. Вот такой вот получился движок. Получился один косяк. Получается, завернула и лопнула резинка. Пришлось ее разрезать. Вот литье резинки. Качество воздуха, труба сколько. Пришлось ее разрезать. Она лопнула в этом месте. Пришлось ее разрезать. Хорошо, что сейчас увидел. И не снимая головку, засунул другую прокладку, черную. Ну, все хорошо стало. Герметиком промазал. Вот такие вот приколы случаются. Вот видно. Фокусируйся. О, четко видно. Какая воздуха. Ну, качество в никуда. Так, ну дальше будет видео. Заливаем масло, регулируем клапана, зажигание ставим, регулируем. Мы будем заводить и отдавать человеку. Пусть катается на здоровье. Еще генератор надо поставить. Точно, генератор. Сцепление уже собранное. Все, потихоньку движемся к завершению. Потом карабасики будем ставить. И так далее, и так далее, и так далее. Все покажу, расскажу. Такой вот движочек. С большим поддоном таким. Так, все. Всем пока.